Доброго времени суток, уважаемые друзья, зрители, гости и мои подписчики. Я рада вас всех приветствовать на своем канале. Сегодняшнее видео будет посвящено представителям знака зодиака Водолей. Мы посмотрим астрологические тенденции, а также будем делать таро-расклад для апреля 2021 года. Для тех, кто впервые на моем канале, у меня есть маленькая подсказка. Внизу под видео у меня размещен тайм-код, поэтому если вы являетесь поклонником одного или второго направления, вы можете с легкостью выбрать ту часть видео, которая вам будет и интересна, и полезна. Но я все-таки бы рекомендовала посмотреть видео целиком, дабы иметь общую картину тенденций, перспектив развития в апреле 2021 года. Ну, а начнем мы наш прогноз, конечно, с астротенденций. Управитель знака зодиака Водолей, Сатурн, все так же до конца года будет находиться в Козероге, в своем знаке, достаточно сильном позиции, но в 12 доме гороскопа. Таким образом, контролируя ваши расходы. Потому что третьим аспектом он будет у нас цеплять второй дом гороскопа, дом накоплений, и сдерживать и приход такой достаточно интенсивный накоплений, и в то же время сдерживать, конечно же, траты. Возможно, уча водолеев выставлению приоритетов в своих возможностях и в своих потребностях. Седьмым аспектом Сатурн будет давать нам отсылку к шестому дому гороскопа. Это здоровье, это долги и это недоброжелатели. Сатурн в плане здоровья всегда требует от нас ответственного отношения к своему физическому состоянию, контроля за ним, уделения ему внимания, времени, может быть прохождение обследований, особенно если у вас есть какие-то хронические заболевания, потому что Сатурн – это всегда отсылка к прошлому, к тому, что уже случилось и что у нас уже наработано. Десятым аспектом Сатурн дает нам отсылку к девятому дому, дому удачи и дому передвижения. Вот здесь вот для водолеев все-таки просматривается некая тенденция таких достаточно жестких ограничений в плане пересечения границ. И десятый аспект на дом за границей и нахождение в 12 доме, собственно говоря, доме заграничных земель, указывает на то, что любые поездки должны быть очень хорошо продуманы, просчитаны, выверены и действительно быть вам необходимы, вот жизненно необходимы. То есть просто так, наверное, ехать не стоит. Следующий важный, достаточно важный, очень позитивный транзит, тоже долгоиграющий, это транзит Юпитера. Юпитер уже разрывает свое соединение с Сатурном и 5 апреля переходит транзитом в ваш первый дом, дом личности. Знак зодиака Водолей. Юпитер прекрасная планета, очень часто ее называют еще таким Дедушкой Морозом гороскопа, потому что она приносит прибыль. А для водолеев это планета, которая отвечает действительно за процветание, за успех, за благоденствие, так как она владеет 11-м и 2-м домом, именно домом финансового благополучия. Юпитер в Лагне, в доме личности, дает, таких, знаете, просветленных людей, людей-гуманистов, людей-филантропов. Людям приходят очень хорошие мысли, идеи реализовываться, такого духовного плана. Есть желание развиваться, саморазвиваться, корректировать себя и свою личность. Аспекты, которые дает Юпитер, находясь в триконе. И аспекты тоже идут по триконам, по 5-му, 7-му и 9-му дому. Это момент, этот транзит вот на ближайший год с хвостиком, он дает возможность водолеям, особенно свободным водолеям, построить свою личную жизнь. И встретить человека, познакомиться, и организовать уже отношения на другом уровне, заключить брак. И даже есть большая вероятность прихода детей. По поводу детей, если вы находитесь в детородном возрасте, если вы планируете, это прекрасный период и зачатия, и вынашивания, и прихода очень таких умных, мудрых, неординарных личностей. Если вы не планируете детей, то будьте аккуратны, потому что по таким позициям действительно есть вариант забеременеть.
Если вы уже не находитесь в детородном возрасте, то здесь есть момент проявления через внуков, так как есть аспект на 9-й дом. Ну и вообще, в принципе, вот когда триконы акцентированы, когда их аспектирует Юпитер, это очень хорошее время. Это время раскрытия вашей благоприятной кармы. То есть многие события, они будут проходить для вас более благоприятно, если это даже какой-то сложный опыт. Следующий интересный транзит у нас, это транзит Марса. Он тоже разрывает свое такое тесное взаимодействие с Раху в вашем 4-м доме. Наконец-то в вашей душе частично наступит покой, потому что Раху все-таки останется в 4-м доме. А Марс 13 апреля транзитом перейдет в знак зодиака Близнецы, ваш 5-й дом, акцентируя действительно сферу романтики, сферу приключений, сферу творчества, сферу проявления своего «я», своей индивидуальности именно через вот эти творческие порывы. 5-й дом – это дом детей, и здесь по Марсу могут происходить какие-то неожиданности с детьми, может быть действительно какая-то неожиданная беременность, либо какие-то приключения с детьми. А Марс в Близнецах – это такой быстрый интеллект. Если вы идете учиться, то знания будут заходить легко, и вы быстро будете ориентироваться в темах, да, буквально все схватывать на лету. Активность большая в передвижении. 5-й дом – это у нас еще дом игры. Возможно, кто-то попробует себя в сфере актерского мастерства, а кто-то из водолеев решит открыть свой блог, либо свою страничку, либо свой канал. Такое тоже, в принципе, не исключено. Вообще период с середины апреля и где-то кусочек мая, он очень счастливый и удачный. У водолеев акцентирован дом удачи, 9-й дом, и много, еще раз подчеркну, много будет складываться очень благоприятно. Тройной транзит по 3-му дому, дому братьев-сестер, дому коротких поездок, дому нашего сонастроя и нашей энергетики. Потому что именно 3-й дом дает нам смелость, дает нам характер, дает нам желание действовать, мотивацию. И буквально вот с середины апреля туда у нас перейдут Солнце, Венера и Меркурий. Это 3 планеты, которые, как правило, ходят гуськом друг за другом, потому что астрологически так сложилось, что дальше, чем на 48 градусов, ни Меркурий, ни Венера не могут отойти от солнышка. Они такие верные спутники, верные пажи. С одной стороны, они, конечно, получают благо от Солнца, его энергии, но с другой стороны, чаще других планет страдают от состояния сожжения, когда Солнце через эго, через какие-то подавляющие аспекты аннулирует хорошее качество этих планет, буквально забирая их в плен своего жара. Потому что в ведической астрологии Солнце, помимо таких множественных характеристик, представления души, личности, является все-таки круарограхой, планетой жесткой, планетой требовательной. Находясь в 3-м доме, у вас действительно будет акцентироваться вот этот вот стержень энергии, и вы будете вкладываться и в начало новых каких-то проектов, и в начало новых отношений, знакомств, в рождение чего-то нового. Очень хорошая высокая конкурентоспособность, желание бороться, желание проявлять себя ярко, потому что транзит Раху-Кету, да, вот Кету у вас идет по 10-му дому, очень часто астрологи указывают, что это определенное зажатие возможностей, да, сжатие перспектив по той сфере, где находится Кету. С одной стороны, да, но Кету всегда делает отсылку к нашим талантам, к нашей базе. Оно как бы говорит: дружочек, воспользуйся тем, что у тебя есть. Ты не до конца раскрылся, да, ты не до конца проявилась в этом мире, те таланты, с которыми ты пришла в это воплощение. Так вот, этот период, этот этап, он именно направлен на раскрытие ваших талантов, ваших возможностей, ваших умений, проекции вашего опыта непосредственно в профессиональной сфере. Раху, как противостояние Кету, будет идти по 4-му дому, и это может давать некую такую разбалансировку во внутреннем состоянии. И Раху в Тельце – это желание наслаждаться, это желание получать блага, это желание пользоваться ресурсами и поиск этих ресурсов. Находясь в 4-м доме, это будет действительно моменты, связанные с недвижимостью, с расширением, с покупкой, может быть, с усовершенствованием вашего недвижимого фонда. В принципе,
Месяц, еще раз повторюсь, очень яркий в плане начинаний, в плане задела на будущее. Поэтому, уважаемые водолеи, не теряем возможности, группируемся, ставим себе достойные планы и, конечно же, прописываем результативные стратегии их достижения. На этом, в принципе, астрологические аспекты, которые я хотела озвучить, они уже подошли к концу. Я благодарю водолеев, которые оканчивают просмотр, за внимание, за доверие ко мне, к ведической астрологии. Ну, а всех остальных приглашаю к просмотру второй части видео, связанной с предсказательной системой. Итак, водолеи. Таро-прогноз. Будем смотреть на колоде Таро Золотого Колеса. Такая солнечная, яркая и, по моему мнению, весенняя колода. Посмотрим, что же будет ожидать представителей знака Водолей в апреле 2021 года. Какие события, какие перспективы будут наполнять ваш жизненный путь. Тенденция месяца, общая такая тенденция, общий фон. Работа, карьера, бизнес, финансы, любовь, отношения. Подарок, сюрприз месяца, то, что порадует, то, что заставит улыбнуться. Задачи месяца, то, с чем придется столкнуться. И, конечно же, совет для успеха и процветания. Итак, первая карта – это общая тенденция месяца. Пятерка жезлов, карта борьбы, карта неких противостояний, вызовов, карта конкуренции, карта такого немножко ревностного отношения к чужим успехам. Да? Не могу сказать, что зависти, потому что зависть на самом деле это момент непринятия добра у других людей. Нужно не завидовать, нужно, наверное, все-таки ставить себе в пример кого-то. Не сравнивать, а брать на вооружение стратегии тех людей, которые достигли успеха. Карта бодрости, карта активности, действительно такого драйва. Поэтому для водолеев апрель будет таким, я думаю, что ярким месяцем. Давайте переходить к сферам и смотреть, где же водолеи будут такими быстрыми, энергичными и жизнерадостными. Сфера работы, сфера карьеры, прекрасная карта, карта императрица, карта процветания, карта гармонии, карта успеха, благоденствия. По императрице действительно многие моменты начинают приобретать рост, расширяться, приносить прибыль. Императрица – это рождение чего-то нового, потому что очень часто в колодах она рисуется как женщина, которая уже находится на сносях, да, на таком достаточно большом сроке. По императрице мы можем говорить о таком предготовительном этапе к началу новой идеи, к рождению новой идеи, к началу реализации нового направления. У водолеев действительно третий дом акцентирован, и это вот такой старт, яркий, легкий, быстрый, энергичный старт. Императрица может указывать на особый успех в сферах, связанных с детьми, в сферах, связанных с женщинами, с обслуживанием, с заботой, с кормлением, потому что это такая всемирная мама, да, которая своими крылышками укрывает всю планету и хочет, чтобы все были и сыты, и довольны, и одеты, и счастливы. Хорошая карта. Для кого-то эта карта может стать новым этапом, да, когда вы приходите на новую должность, либо когда вам поручают ведение какого-то очень ответственного дела. Но в любом случае перспективы прекрасны. То есть уходите ли вы в частный бизнес и владеете ли вы, да, каким-то индивидуальным предприятием, либо вы работаете по найму. В любых аспектах будет все складываться очень гармонично. Да, всадник говорит о множественных поездках, и это действительно подтверждает астрологический прогноз. Третий дом – это дом коротких поездок. Если кто не слушал, вернитесь к астрологическому прогнозу. Много продуктивных встреч, командировок, заключения договоров, вообще движение. Вот активность будет залог успеха. Чем больше вы будете двигаться, чем больше вы будете взаимодействовать, коммуницировать, тем больше вам будет отдача. Давайте смотреть по категориям водолеи. Водолеи, которые находятся пока без работы, ищут работу в поиске.
Королева Пентаклей, да. Здесь есть шанс действительно устроиться на очень хорошую работу, денежную. И императрица, и королева делают отсылку все-таки к руководителю женщине. Вообще в компаниях, где есть женское начало, где есть руководитель женщина, где есть женское направление, будет вообще все дороги будут открыты. Действительно, это такой аспект. Устойчивая позиция по королеве Пентаклей, особенно для тех, кто ищет работу в банковской сфере, для тех, кто ищет работу в каких-то организациях, которые так и иначе связаны с деньгами, с потоком денег. Для тех, конечно, будет очень успешный месяц, и есть все перспективы найти очень плодотворную, устойчивую и работу надолго, потому что королева Пентаклей – это королева, которая дает устойчивый результат. Поэтому, водолеи, не теряем возможностей. Так, водолеи, которые работают по найму. Как у вас будет развиваться апрель? Здесь у вас паж мечей. Паж мечей – это карта больших коммуникаций, когда много общения. И буквально вот в этой колоде приходится отбиваться, да, от, возможно, навязчивых клиентов или каких-то очень говорливых сотрудников. Карта пажа мечей, она провоцирует приход очень большого объема информации и действительно необходимой информации. Может провоцировать некий критицизм, когда мы критикуем, когда мы можем подстегивать, да, наших оппонентов, либо наших коллег словами. То есть речь может быть резкой, речь может быть, кстати, с юмором. По этой карте действительно идет такой хороший юмор, иногда черный, но очень прикольный. Это карта еще наблюдательности. Это карта скорости, быстроты мышления, хорошего письма. То есть здесь будут играть роль не только поездки, да, передвижения, хотя карта всадника, она указывает не только на передвижение, но и на общение. Но здесь очень много нужно будет общаться для процветания, для удачи, для того, чтобы двигаться вперед. Получение информации, ее анализ и вычленение вот именно того нужного, что вас могло бы подвинуть куда-то. Это карта ученичества, все пажи ученики, и паж мечей, он самый осознанный ученик, потому что, как правило, он занимается самообразованием. Вот здесь, если вы понимаете, что где-то чего-то не хватает, какой-то буквы, какого-то слова, либо понимания какого-то термина, нужно самому искать источники, самому читать, самому разбираться, но это все пойдет в пользу. Еще раз повторюсь, что паж мечей, он хотя и такая карта вызова, да, вот здесь мы можем карта конкуренции тоже с пятеркой жезлов сравнить, действительно, потому что мы немножко как бы провоцируем наше окружение, да, на ответную реакцию. Но именно в этой ответной реакции и кроется зерно, кроется ответ, который нам нужен. Может быть, подсказка. Поэтому, уважаемые водолеи, кто работает в компаниях, да, приглядывайтесь, прислушивайтесь, вступайте в дискуссию, потому что эта карта не скандала, не спора, да, а именно дискуссии, когда люди, имея основания, доказывают что-то друг другу, ну и в итоге приходят к какому-то паритету либо консенсусу. И водолеи, которые владеют частным бизнесом. Ой, у вас здесь шестерка кубков, да, карта баланса некого засветилась, и карта прошлых событий. Вот здесь вот могут отыграться, либо начать приносить прибыль те направления, которые вы раньше запускали, либо клиенты, с которыми вы долго вели переговоры, они наконец-то разродились контрактом с вами. Такое тоже может быть. Король мечей. Король мечей – это четкость, это логика, это план, это такое понимание структуры своей организации, да, кто кому подчиняется, кто с кем взаимодействует. То есть здесь при таком короле мечей это вы, да, это непосредственно вы как руководитель. Очень строгий, но очень справедливый. То есть как только вы будете примером для своих подчиненных, да, в каких-то позициях, в каком-то поведении, в каких-то действиях, то есть они должны брать с вас пример. Если мы возьмем
такую комбинацию, то здесь мы можем говорить, король мечей может отыграться как представитель госструктур, как представитель проверяющих органов, который приезжает к вам, да, вот по всаднику с проверкой, да, что же у вас тут происходит, почему у вас такая процветающая компания, поделитесь секретом. Я не могу сказать, что короли отыгрываются как рейдерские захваты. В основном, конечно, такие позиции показывает карта сила, но это человек с претензией, да, ему что-то от вас нужно, явно не хлеба, да. Не могу сказать, будет ли здесь какой-то штраф, какое-то проявление, хотя, в принципе, если мы откроем, да, да, вот не зря меня потянуло, да, потому что вот эта вот ситуация, информация со штрафом в голове крутится, информация идет. Может быть, да, наложение каких-то штрафных санкций для тех, у кого частный бизнес, может быть. И нужно будет платить по справедливости. Вы, конечно, будете бороться, и здесь есть шанс отстоять какую-то свою позицию, но король мечей – это такой товарищ у нас достаточно суровый, требовательный, ну и справедливый. Это все-таки власть. Поэтому, уважаемые водолеи, если у вас есть понимание, да, что ну, есть какие-то недочеты, однозначно не бывает таких прямо ровных ситуаций в компаниях, постарайтесь до апреля закрыть или хотя бы как-то снизить, да, вероятность наложения штрафа. Финансы, раз мы уже открыли эту карту, карта справедливости всегда говорит нам, что заработал, то и получил. То есть ни больше, ни меньше. Карта справедливости указывает на моменты получения дополнительной прибыли, допустим, от судов, когда вам отсудили компенсацию за какой-то ущерб, либо вам выплачивают алименты. Также вы можете стать участником такого события, и вы будете платить, допустим, пеню по кредиту, либо какую-то отсрочку по платежам, по алиментам, по штрафам. Здесь есть такой момент. То, что предписано законом. Любая деятельность, любое получение финансов должно быть более-менее законным. Но не более-менее, а законным. Потому что юстиция, она и говорит, что действуй по совести, действуй по правилам, действуй по законам. И тогда тебе придет то, что полагается. Берем карту оракула. Да, здесь какие-то оплата долгов. Оплата от кармических, да, потому что карта крест – это судьбоносная ситуация. Любые траты, любые потери, любые прибыли, которые будут приходить к вам, это все, ну, это все происки вашей кармы, да, то есть что же заложено, что вы заработали, то вы получили. Но здесь у нас есть лошадь, здесь может быть решение вопросов трудовых споров, и здесь может быть оплата штрафов по транспорту, превышение скорости, ну, какие-то моменты, связанные с транспортом, может быть ущерб какой-то, возмещение ущерба, но и трата денег на транспорт. То есть здесь может быть, допустим, неожиданный какой-то нюанс с машиной, когда нужно вложиться больше, чем вы рассчитывали. Ну, по кресту, еще раз говорю, это все манипуляции с деньгами, они все судьбоносные. То есть в этой ситуации не стенайте, да, не жалуйтесь на судьбу, а просто скажите: Господи, спасибо, что взял деньгами. Потому что в определенных ситуациях есть у нас оплата нашего долга именно через финансовую сферу. Это намного лучше, чем через сферу здоровья, через сферу отношений и так далее. Вы понимаете, лучше заплатить денежку, да, и остаться живым, здоровым, умным и красивым, чем больным, но богатым. Поэтому я думаю, что, козероги, вы услышали мои пожелания, мой совет. В любом случае, это общий прогноз, и если он у вас не откликается, тогда значит это просто не о вас. Любовь, личные отношения, королева кубков, хорошая карта для отношений, потому что королева правит балом эмоций, правит королевством эмоций, да, возглавляет его. Есть один небольшой нюанс: помимо влюбленности, помимо чувственности, наслаждений, такая карта может давать нам моменты, связанные с перепадом настроения, особенно у девочек водолеев, да, либо у мужчин водолеев, у ваших партнерш, когда то грустно, то весело, то хочу, то не буду. Вот, да, королевы кубков, они такие. Но в то же время
ключиком к такой женщине будет момент принятия ее эмоций, когда она поймет, когда она осознает, ощутит, что вы раскрыты, что вы берете ее эмоции. Потому что мужчина и предназначен для того, чтобы облегчать путь женщины именно в эмоциональном плане. Тогда она вам может дать очень много. Такая карта указывает для женщин именно на элементы женственности, чувственности, да, то, что водолеям, девочкам в апреле захочется быть, ну, совсем девочками, немножко капризными, немножко плаксивыми, вот, немножко романтичными. А мужчинам указывает на то, что есть вероятность взаимодействия с такими подругами жизни. Очень, кстати, люди красивые внешне, молодо могут выглядеть, эстетичны, имеют хороший вкус, могут иметь отношение к искусству. Докладываем карту и будем уже смотреть по категориям, потому что водолеев на самом деле очень много, и все они в разных статусах. Поэтому мы будем... Да, здесь, конечно, балом будут править мужчины. Здесь есть элемент завоеваний. Мужчины-водолеи будут стремиться общаться с такими женщинами, да. Ну, а для женщин, конечно, на их пути могут проявляться мужчины, либо в ваших партнерах. Ну, вот как-то совсем раскроется весна, да, будут такие мужчины. Давайте смотреть по категориям. Водолейчики, которые свободны, которые в поиске своей любви, своей второй половинки, которые хотят знакомиться, строить отношения. Ой, водолеи, ну карта солнца, ну что тут сказать? Конечно, будут знакомства. Конечно, это начало, да, начало. И действительно, Юпитер дает отсылку к 5-му дому, к 7-му и к 9-му. Не только познакомиться, не только встретиться, но и полюбить друг друга, но и начать совместное проживание, брак. По солнышку это могут быть даже и дети. Ну, конечно, в течение месяца рано говорить о детях, но это очень перспективно знакомство. Единственный нюанс: по солнцу могут приходить люди гордые, люди, которые уповаются своей значимостью, да, может быть, где-то тщеславные. Но с другой стороны, для вас это будет ключик, когда можно лишний раз похвалить человека, и он вам раскроется, да, и вы будете иметь некую власть над ним. Прекрасный период и для мужчин, и для женщин. Обязательно пользуйтесь им во благо себе, и не забывайте, да, что солнышко все-таки дает отсылку к эгоцентризму. Любите себя, цените себя, но знайте меру. Водолеи, которые находятся в сложных отношениях, нестабильных, когда еще нет уверенности, либо это какие-то двойственные отношения. А вот здесь вот противостояние. Карта двойка жезлов в этой колоде, она говорит о противостоянии. Много желаний, много напора. Здесь может быть, знаете, какой момент? У мужчины, да, он продавливает ситуацию, он требует что-то от вас. А женщина еще не готова, да, у нее еще не сложился то ли образ отношений, то ли понимает, то ли она не хочет играть по правилам мужчины. Но мужчина здесь настойчивый, такой очень яркий, импульсивный, сексуальный. Да, здесь вот именно доминант, мужчина-доминант. И могут возникать конфликты, да, потому что женщина будет такая более ранимая, а мужчина, ну, такой настойчивый. Отношения будут развиваться очень быстро, бурно. И какой итог, ну, по этим картам сложно сказать. Да? Здесь еще до итога, как до Киева на четвереньках, мягко говоря. Поэтому еще пока нет стабильности. Все-таки не находите вы общие точки соприкосновения. Но тут первую скрипку играет мужчина. Здесь надо либо женщине быть мудрее, менять подход, да, чтобы как-то преломить эту ситуацию. Потому что мужчина будет бить лбом в ворота, да, пока вы ему не откроете и не скажете «да». Для мужчин водолеев вот здесь тоже нужно пересмотреть свою тактику. Да, брать на абордаж прекрасно. Многие женщины это ценят, и многим это импонирует. Но тут есть момент, что вы подругу свою жизни не совсем понимаете. Да? Ее, может быть, какие-то принципы, ее, может быть, ну не требования, а желание. Вот здесь желание. У вас требования, у нее желание. Вот разница, вот когда почувствуете разницу между этими словами, тогда все и сложится. И водолеи, которые уже в устоявшихся отношениях, в браках, в семье. То есть у тех, у кого уже все более-менее понятно.
У вас здесь момент по 4 мечей, это момент такой снижения активности. То есть, конечно, попытки взбодриться, они будут. Но по 4 мечей здесь может быть момент какой? Либо вы на расстоянии находитесь, ваш партнер, или вы куда-то уехали по делам, в командировку, там, на отдых отдельно. Либо кто-то немножко приболел. По 4 мечей действительно есть состояние такого дискомфорта физического, и человек не может, да, полностью отыгрывать свою роль в отношениях. Либо есть некая такая усталость, может быть, даже от повышенного такого эмоционального фона со стороны женщины. Поэтому, женщины-водолейчики, контролируем. Если вы устали, отдохните, потому что, ну, здесь может быть такой момент, что людям нужно помолчать и желательно разойтись в разные комнаты, да, либо отдохнуть друг от друга в других компаниях, либо на отдыхе, ну, неважно, либо увлечься какими-то направлениями несовместными, потому что здесь карта, ну, такого спокойствия. С чем вы войдете в апрель, с тем вы, собственно говоря, и выйдете с ним. Ничего такого трагического здесь нет. Карта подарка. Что порадует водолеев? Ой, конечно, энергия, страсть, желание. Желание достигать, желание действовать, желание знакомиться, любить, ездить, встречаться. То есть карта импульса, карта вспышки, молнии, инсайта, озарения. Но единственный нюанс по тузу жезлов – это быстротечность. То есть пока спичка горит, туз жезлов действует. Как только она погасла, то есть то, что вы не успели сделать в таком в азарте, в драйве, уже потом может вас и не привлечь. Но в любом случае хорошее состояние здоровья, хороший настрой. Для кого-то это просто такой страстный, интимный контакт. Действительно, туз жезлов дает такие предпосылки. У каждого по-разному. Но в любом случае какие-то приятные моменты однозначно в апреле будут. Задача для водолеев. А вот задача, смотрите, рыцарь Пентакли – это карта статичная, неспешная, и карта плодотворной работы, карта, когда мы шаг за шагом приближаемся к цели, карта неспешности, возможно, в каких-то моментах возврата на предыдущие позиции для того, чтобы все проработать, для того, чтобы все сделать идеально. Карта хороших инвестиций, вложений – это тоже может отыграться. Для кого-то, может быть, какие-то моменты действительно с транспортом. У нас все рыцари, это движение, это какое-то передвижение и транспорт на колесах. Поэтому обращайте внимание, у кого есть свой транспорт. Может, профилактику нужно пройти, может быть, что-то обновить, какую-то программу, да, поставить новую. Но тут такие моменты есть, нужно вложиться в поездки, в путешествия. Много ездить придется, ну, по работе. Вот это карта работы, карта заработка денег, поэтому через это нужно будет водолеям пройти. Это такая задача. И совет. 4 кубков. 4 кубков, я смотрю, вот она засветилась у определенного количества знаков. Это карта некого пресыщения. Это карта, когда у нас все есть, но нам не то, что мало, да, нам даже шевелиться особо не хочется, потому что мы понимаем, что и так все в руки идет. В этой колоде это карта разнообразного выбора. Если в классике у нас 3 кубка отдельно уже использованных, а один предлагается молодому человеку, то здесь у нас по 2, 50 на 50. Вот этот выбор, и там вкусно, и здесь сладко, да, и очень тяжело определиться. Главное не зависнуть, да, и не стать героем притчи, как тот буррито-ослик, который так и умер между 2 кучками сена, потому что тяжело было определиться. Карта благодарности еще. Благодарите за все. За приход людей в вашу жизнь, за их позиции, за их активность, за то, что у вас что-то получается, за то, что вам что-то дарят, либо вы поработали и вам дали какие-то блага. Вот за все нужно благодарить. Карта немножко закисания в ситуации, поэтому для водолеев это делать категорически нельзя. Нужно двигаться, проявлять активность, вливаться в коллективы, может быть, какую-то индивидуальность проявлять, потому что 5-й дом акцентирован. Это ваш творческий потенциал. Ищите выходы, ставьте достойные цели и, конечно, находите достойные пути их реализации.
Ну что, уважаемые водолеи, прекрасный, по-моему, расклад и прогноз. Я вас поздравляю с началом периода процветания, периода успеха. Желаю, чтобы все только самое лучшее воплотилось в жизни из этого прогноза. Буду безмерно благодарна за вашу поддержку, за лайки, за подписку и, конечно же, за комментарий. Желаю вам яркого и солнечного апреля, всех благ и до встречи в новом видео.